Это складная стиральная машина, которая будет очень полезна для путешественников, а также для тех, кто частенько бывает в командировках. Внешне она напоминает небольшую переносную плитку. В раскрытом состоянии плитка превращается в 10-литровое ведро с квадратным сечением. Нижняя часть — это база с электроникой, мотором и управлением. Верхняя — рама с крышкой. Соединяет их мягкая силиконовая стена, складывающаяся гармошкой. Устройство подключается к обычной сети и вмещает в себя до 1 килограмма одежды. Зимнюю куртку, конечно, не постираешь, но вот футболки, кофты и даже джинсы почему бы нет. Время стирки регулируется на нижней панели.